Он достоин славы, Он достоин от каждого, Он дает каждому жизнь, дыхание, благословения свои, посылает жизнь нашу. Я прочитаю из Библии 25-й псалом перед началом нашего служения такие слова. Псалом Давида. Рассуди меня, Господи, ибо я ходил в непорочности моей, и, уповая на Господа, не поколеблюсь. Искуси меня, Господи, и испытай меня. Расплав внутренности мои и сердце мое, ибо, ибо милость Твоя пред моими очами, и я ходил в истине Твоей. Не сидел я с людьми лживыми и с коварными не пойду. Возненавидел я сборище злонамеренных и с нечестивыми не сяду. Буду омывать в невинности руки мои и обходить жертвенник Твой, Господи чтобы возвещать голосом хвалы и поведать все чудеса Твои. Господи, возлюбил я обитель дома Твоего и место жилища славы Твоей. Не погуби души моей с грешниками и жизни моей с кровожадными, у которых в руках злодейство и которых правая рука полна мздоимства. А я хожу в моей непорочности, избавь меня и помилуй меня, моя нога стоит на прямом пути. В собраниях благословлю Господа. Слава нашему Богу. Такие слова для нас, на размышления наши, чтобы мы могли себя сопоставить с словами, которые говорил Давид. И пусть в нашем сердце повторяются те же слова, что у него. «Господи, возлюбил я обитель дома Твоего и место жилища славы Твоей. Я буду благословлять Тебя в собраниях, Господь, славить имя Твое, Пусть каждый сегодня, и мы все, мы любим присутствие Господне. Там, где слава Господня наполняет, там, где Господь с нами имеет общение, мы любим это место, сходиться сюда для славословия нашего Господа. И как он говорит здесь, с обманщиками, с злыми людьми, я не хочу иметь ничего общего. Я не хочу с ними идти, я стою на прямом пути, чтобы служить Богу. Пусть Господь благословит каждого, кто пришел в это собрание, Пусть каждое сердце получит от Бога то, что необходимо для твоей души, чтобы ты, идя с этого места, был подкрепленный, оживленный Духом Святым, чтобы твое сердце наполняло мир, радость, благодать Божья. Давайте мы помолимся вместе, чтобы Господь благословил каждого по-особому. Аминь.